Добрый день, мои любимые кулинарии. Это специальный выпуск шоу «Готовим с Жан-Пьер Жапеном». И мы будем готовить блюдик новогодний стол. Начнем, пожалуй, с оливьи. Новый год давно прошел. Ах ты, кативо, бомбино. Алюр, сюда, помогай готовить, а то тук-тук, поварешка, капут голова. Вы все! Фрукты! Толпа желтоцветиков! Огурцами вас назвать невозможно! Ты, рядовой, покажи мне свой кухонный оскал! Огурчик Рик! Начинаем готовить оливье с огурчиков. Руки везде! Рядовой Лыба, не маринуйся, помогай! Ой, как нехорошо. Берите огурчик аккуратно, он любит брызгаться.